Так, вот у нас работка первая. Выставить полчаса назад. Глубина 1,5 метра. Есть? Есть, ага, небольшой. Ну, сначала есть. Сначала есть, да? Да. Килограммчик. Килограммчик, да. Так. 6 декабря. Чтобы вспомнить, что тут стояло. Ладно, все, пока. Так, 19:06. Вторая поклевка. Длина метра Леска 2. дергается, вроде как кто-то сидит. Сидит. Хороший вроде. Непонятно, сопротивляться. Да ну нахуй. Тройник въебался в лед, и он ушел. Хороший, блядь. Ну, килограмм. 20-26, третья поклевка. Нет, сработка жирности, но там кто-то походу сидит при подтяжке обнаружен. Что-то есть. Да нет, неплохой. Так, на стуколку взял неплохой экземпляр. Слушай, но прямо чуть удочку не вышиб из рук. Угу. Я стучал. Ну. Но. Да.